На улице у нас метет метель. Снежок падает. Сколько их тут? Вот так вот птички у нас летают. И метет метель. Всем привет! Сейчас я буду заполнять шкафчики, потому что пришло время уже это делать. Что-то я все доленилась, но уже пора. Вот Даня мне помогает, приносит. Сюда ставь, вот поближе, да. О! Мне помогает не только Даня, мне помогает кошка, мне помогает собака. Мне все помогают. Сейчас еще принесу. Да, неси. Сейчас будем ставить. Ну, куда ты залезла? Куда ты залезла? Мам, тут книги есть, которые вот так идут. Ну, клади вверх. Хотя сбоку клади, потому что нет, сбоку. Лучше ящики. Да и чтобы принести ящик, надо это вначале разобрать. Все, начинаю закладывать книги. Так, ну что, я хотела сюда, но сюда ты пришла. Куда, я не знаю, я буду открывать здесь тоже. Кстати, как открывается? Нормально. Люстру не задевает? Нет. До люстры еще есть место. Все. Что? Неси. Да. Ставь. Вот сюда я так поставила. Ой, поставила. Положила коврик.
для кошки, если она захочет полежать. А здесь, кстати, поставила тумбочку. Ну, пока это постоит. Она, конечно, по цвету не подходит, но может мы ее обклеим, а может так останется. Не знаю, это временный вариант. Я, кстати, здесь постелила такую новогоднюю салфеточку. Это у нас роутер стоит в этом ГТС и телефон. И ну, туда все складываю. А здесь вот еда. Кошкина еда. Ричина еда. Все их ножнички, какие-то расчесочки. Дай, Ричи, закрою. Витаминки. Вот. А это, кстати, защита от погрызов и царапания для кошек. Кстати, помогает. Когда ставил диван, мы делали, но ненадолго. Пока напшикаешь, да, они ходят. Потом ходят. И вот лосьон для глаз, потому что у кошки постоянно глаза текут. Так что пока вот так вот у нас стоит здесь. Они вообще легкие. Ага. А сюда вот мы поставили. Пока ставили эту, тоже, может, обклеим потом. В общем, их и еду. Там вот кошкина стоит под лавочкой. Вот. Тоже такие контейнеры, которые надолго хватает. Туда еду насыпаешь, она сама высыпается. Только сейчас вот закончился корм, надо насыпать. Когда мы доставали книги, Ася ложилась в коробки на книги. Теперь мы вынимаем книги. Вот у нас тут такой раскардаш. Вот, ставим книги, протираем. Вот, и Ася, конечно же, куда без нее? Без нее никуда. Она пришла, улеглась на книги и не дает нам нормально разбирать. Ася. Кс-кс-кс-кс. Асю. Фигло на книге. Все. Покажи, Дань, свои браслетики. Вот Даня плетет из разных цветов. Такие они у него яркие. Ну как, это не очень яркий. Ну, это старый. Так, а еще у Дани есть вот такой браслетик, он хочет показать. Это прям совсем яркий, да? Да. У меня вообще их много. Так Ася что-то хочет то ли вылазить, то ли наоборот улечься получше. Не-не-не, вот А так. не, прыгнула. Все, надоело ей тут лежать. Может, сейчас выберет другую коробочку. О, наверное, на другую ляжет. Розовенькие есть. У меня розовые браслетики будут. И фиолетовые. Смотри, у меня есть розовые еще. У Дани, да, еще А, вот такие. у меня их очень много, я даже не помню, куда я такие браслетики делал. Ну, именно розовые, фиолетовые. Вот это очень прикольно такой. Тоже найдем пока. Кс-кс-кс-кс-кс. Ну что, Ась, будешь помогать нам? М? Или мешать? Помогать или мешать? Выбирай. Мешать. Помогать мне интересно. Да. Сейчас подровняем волосы. Прямо можно сделать, и будет ровный цвет. Получается? Да. Оно не обрежет ничего меня, поэтому не волнуйся. Главное, Маша. Угу.
Это удобно? Ну все, вот так оставить? Не знаю. Еще, потому что Вот, вот, где? вот с боков вон они, вот смотри, Вот какие тут. вот неровные. Я бы вот так бы срезала. Да. Сделай чуть половину того, что ты хочешь. А у меня было вот так вот вначале. Все так. У меня хорошо. Дорик. Ну. Смотри, иди сюда. Хай. Хай-хай. Я имею в виду ровно линию. Нет, А так надо. вот так нормально будет. Так, нормально. Все, больше не надо сюда? Вы посмотрите на нее, а. Всем привет! Сегодня у нас воскресенье, 10 декабря. И мы опять едем на дачу, чтобы увезти все лишнее из квартиры. То есть остатки ламината, досточки, которые остались от мебели. Ну, они упакованы были вроде хорошие, можно полки сделать, если что. Вот. Потом часы, которые мы сняли, они нам теперь сюда не подходят. И тумбочку. А тумбочку ты вынес уже? Да, и тумбочку, вот, которая теперь тоже негде стоять. Все, Сережа сейчас сносит, я одеваюсь, и мы поедем. Я у тебя ждать. Давай. Сереж, сейчас с Сережей оденемся и спустимся снести все это. Все, а Рич остается дома с кошкой. Точно? Так, ну все, мы оделись. И сейчас уже будем выходить. Мы загрузились, я уже сижу. И в багажник положили, и вот тут вот у нас на заднем сиденье все лежит. Все, Сереже осталось только взять телефон, он забыл его дома. И поедем. Маша с Даней поехали вместе с бабушкой. Маша будет сегодня стричься. Бабушка записана на стрижку и Маша. Вот. А Даня поехала с ними вместе, чтобы одному не быть дома. И потом они хотели поехать в храм. Даня хочет выбрать себе иконку. На улице 1 градус тепла, но очень ветрено и промозгло. То ли влажность большая, не знаю. Вот видно, что ветер какой. Поэтому ощущается не 1 градус. Снег лежит, но вот везде у нас здесь рассыпают соль, или как там называют, ну соль, да, вот такую. И поэтому образовывается грязюка. Если за городом будет красивый снег, то у нас лежат вот такие вот черные с белым кучи. За что я и не люблю всю вот эту вот городскую уборку снега. Это за то, что насыпят соль, сделают кашу, и потом вместо новогоднего настроения снежка вот так выглядит обочина. Что выглядит не очень приятно. Посмотрим, сколько снега на даче у нас лежит. Ну, кстати, вон там вот снег не тронутый, хорошо, беленький. Вот Сережа вышел. Ой-ой-ой. Ветер холодный. Да, вот я и говорю, что ветер. Вот такие вот заснеженные стоят здесь елочки за городом. Очень красиво.
Причем с правой стороны меньше снега, чем с левой. Да. Так всегда, кстати, я заметил. Почему? Не знаю, но тут, да, снега больше, а там... меньше. Ну, зато вот тут, смотри, да, снег не тронутый, красиво. А у нас в городе все черное. Только на дороге тоже черное посыпает, потому что... О, какие с мигалками едут. Вон навезут. Это большая шишка поехала. А это вот охрана? Да, с джипе. А где сам? Полицейская машина была. Значит, очень такая. Какая была? Полицейская машина была первая. Полиция, охрана там ехала. Не президентский кортеж, но... Ну, тоже чей-то. Да, самое. О, уехали. Подъезжаем, да? Почему? К даче? Поворотом. А, ну да. Я, по-моему, не снимал.